Король и королева, советник и подданные. Все в королевстве носят маски. Показать истинное лицо никто не вправе. Но все меняется, когда правитель неожиданно в саду встречает загадочную девушку Эмму, не скрывающую себя настоящую. Мировая премьера самарского балета «Три маски короля» второй год собирает полные залы зрителей. Балет вообще, на мой взгляд, очень символичный, потому что сегодня все мы в масках. А балет о том, что скрывает за собой маска. И как тяжело человеку, если он привыкает к этой маске и не в состоянии выйти за тот образ, в котором он привык находиться. И что с ним бывает, когда этот образ теряется. Популярным балетом о фальши и искренности открылся в Самаре 5-й всероссийский фестиваль «Волжские театральные сезоны». В этот раз получилось... География фестиваля от Иркутска до Брянска, плюс Центральная Россия, плюс две столицы. То есть это огромный театральный форум в масштабах театральной карты Российской Федерации, который за время его существования имеет уже очень серьезную репутацию. Театральные коллективы представят 14 постановок разных жанров, от кукольных спектаклей до опер. Победители определят ведущие театральные критики страны. Во всяком случае, я вижу в каждой программе «Волжских сезонов» эту заботу. Театр должен заботиться, он должен заботиться о человеке, и таким образом он заботится о зрителе, который приходит в театр одним, а в идеальном случае уходит другим. Это очень важно. Я поэтому говорю, что работа в жюри интересна. Ты наблюдаешь, во-первых, как эти две стороны сходятся и расходятся, как они конфликтуют между собой. И я вижу зрительские предпочтения. Увлекательно, в каких-то моментах охота, то есть чуть ли не кричать, в каких-то моментах охота даже расплакаться. Где-то есть такие моменты, где охота посмеяться, эмоции, чувства, все это переливается и даже не объяснить. Очень нравится, молодцы, что проводят такие фестивали, они нужны. Особенно для молодежи. За неделю жюри выберет лучший спектакль и определит лучших актеров. Закроется фестиваль 5 октября. Кульфия Сафина, Николай Епифанов. События.